Добрый вечер. Это Якутия день за днем. Рассказываем о главных событиях Большой Республики и за ее пределами. Я Александр Лысак. Смотрите сегодня. Мост через Лену, финансовая грамотность населения, строительство школ и межрелигиозные отношения. Руководитель Якутии А.С.Н. Николаев провел серию встреч с федеральными министрами. Какие еще вопросы ставит глава региона перед центром? Остановились мы также на очень серьезном для всех нас вопросе. Это ликвидация последствий того разрушительного наводнения, которое у нас было весной. Якутск в дыму. Лесные пожары снова не дают нормально дышать. К вечеру, заверяют специалисты, смог рассеется. Кто борется с лесными пожарами в Якутии, какие технологии используют? Около 100 штук такого пиротехнического вещества выпустили сегодня с борта самолета Ан-26. В течение часа после его запуска должен начаться дождь. Перерождение. Документальный фильм «Генезис 2.0» об ученых, мечтающих клонировать мамонта, и охотниках за бивнями древнего животного. Наша съемочная группа побывала на премьере и пообщалась с первыми зрителями. Вообще эта тема для нас, она очень такая обыкновенная же, да, а для всего мира это что-то фантастическое. Международные интеллектуальные игры обречены на дальнейший успех. Соревнования юных ученых завершаются в Якутии. Об этапах, переживаниях участников и оценках экспертов в нашем репортаже. Этот робот не все исполнил. Он не смог доставить желтый кубик, так как не смог определить цвет. Вместо желтого он определил красный. Главные новости недели приходили из Москвы. Были поводы. Руководитель Якутии А.С.Н. Николаев провел серию ключевых встреч с крупными федеральными чиновниками. Было что пообсуждать. Накопились вопросы к федеральному центру. Здесь и экономика, и финансы, и транспорт, и паводок с лесными пожарами. Главное, Николаев поехал в Москву после визитов в промышленные районы Якутии. Нерюнгринский, Алданский, Мирнинский и Ленский. С кем встретился глава региона в Белокаменной, предлагаем хронологию событий. Кремль белым. Уже подписано у нас соглашение с Министерством по развитию Дальнего Востока. И в рамках него уже первые транши поступили из той суммы 1 700 000 000, которая была определена на Республику Саха-Якутия. При этом вот этот транш у нас как раз в первую очередь пойдет на строительство 35-й школы, которая должна быть уже введена до конца этого года. Значительная часть территории нашей республики является малодоступной и малонаселенной. При этом финансовые услуги населению предоставляются, к сожалению, в неполном объеме, из-за этого страдает население. И принято решение, что будет подписано отдельное соглашение между Центральным банком Российской Федерации и Республикой Саха-Якутия именно в части повышения доступности финансовых услуг населению. Остановились мы также на очень серьезном для всех нас вопросе. Это ликвидация последствий того разрушительного наводнения, которое у нас было весной. На сегодняшней встрече Евгений Николаевич Зиничев также выразил полную поддержку позиции нашей республики по скорейшему выходу нормативно-правового акта правительства Российской Федерации по оказанию помощи нашей республике. И обсудили мы ряд таких уже более локальных вопросов, таких как, например, строительство мостовых переходов на автодороге Вилюй, вопросы продолжающейся реконструкции взлетно-посадочной полосы аэропорта города Якутска. И Евгений Иванович Дитрих выразил намерение уже в ближайшие недели посетить Якутск для того, чтобы уже на месте обсудить вопросы развития транспортного комплекса в нашей республике. Николаев, кстати, попал в губернаторский медиарейтинг сразу на 4-е место. Уступил лишь мэру Москвы Сергею Собянину, губернатору Подмосковья Андрею Воробьеву и главе Чечни Рамзану Кадырову. Вообще интерес со стороны федеральных медиа к Якутии заметно вырос. Например, в ходе интервью на телеканале НТВ А.С.Н. Николаев заявил, несмотря на то, что Якутию считают российской кладовой, все-таки главное богатство республики – это люди.
Удерживать и привлекать специалистов в регион нужно, прежде всего, интересными, амбициозными задачами и созданием комфортных условий для труда и жизни. Не обошли стороной вопрос строительства инфраструктуры. Здесь главная тема – мост через Лену. Это на самом деле соединение, по большому счету, востока и запада нашей страны. Почему? Потому что вот в районе Якутии, Дальнего Востока, мы соединяемся только через вот БАМ, Транссиб, автодорогу в районе вот как раз китайской границы, так, то есть по югу. А если смотреть на север, то у нас как раз по реке Лена нигде запад и восток страны не соединены. И я считаю, что это важнейшее не только там экономическое какое-то там мероприятие, да, но это и геостратегическое очень серьезное значение имеет для страны. Жители услышали о планах, и самый главный вопрос, когда случится это? Вы знаете, мост мы ждем давно. Сейчас Крымский мост построен. Я считаю, что пришло время строить Ленский мост. А в студии «Россия-24» Николаев говорил о том, что Якутия должна стать одним из ведущих регионов страны. Затронул тему туризма, подробно остановился на поддержке предпринимателей. Малый и средний бизнес, по словам руководителя Якутии, это основа основ. Если дать импульс предпринимательству, то ускорится развитие экономики региона. В качестве примера Айсен Николаев назвал Якутск. В 2012-м налоги от бизнеса в бюджете города составляли 800 миллионов рублей, а в этом году уже 2 миллиарда. Спросили Николаева и про Сахавуд. Якутия в тройке регионов России, мы идем сразу после Москвы и Санкт-Петербурга, по количеству выпущенных в прокат собственных фильмов. При этом наши киноленты пользуются успехом не только в Якутии, но и за ее пределами. Вчерашнего дня в Якутии стояла температура под плюс 40. Естественно, это главное, что у нас было, это у нас была культура, тысячелетняя культура народа Саха, через которую вот уже современные наши кинематографисты, причем разных национальностей, которые у нас в республике есть, пропускали свое мировоззрение, и на выходе получился вот тот продукт, который сейчас на самом деле всех удивляет, шокирует, восхищает не только уже в стране, да, а в мире. Недаром вот через много лет, в этом году, наконец-то российский фильм победил на Московском международном кинофестивале юбилейном. И это был наш якутский фильм «Тойонку», «Царь птица». Причем сняли его за очень смешные деньги. Его сняли за 3 миллиона рублей. Да, и он победил на Московском кинофестивале. В общем, это лишний раз доказывает, что для того, чтобы делать кино мирового уровня, не обязательно иметь огромный бюджет. Да, многомиллиардные бюджеты не обязательно нужны. Главное, должен быть талант и любовь к своей стране, к своей родине. Говорил Николаев и про борьбу с лесными пожарами в Якутии. По последним данным, огонь приблизился к селу Мадут Намского района. До населенного пункта 5 километров, хотя пожар уже локализовали и поселку ничего не угрожает. Лес горит в труднопроходимой местности. На борьбу со стихией мобилизовали местных жителей. Наблюдается сильное задымление. Смог уже добрался до Якутска. Кого привлекаем на борьбу со стихией, знает Лана Ильина. Якутия словно зона стихийного бедствия. После паводка – пожары. 14 июля на территории 14 районов республики бушевали 125 лесных возгораний. 1 миллион гектаров превращается в пепел. Большинство пожаров в труднодоступных отдаленных местах. Жаркая и сухая погода на руку стихии. Температура воздуха в Якутии зашкаливала за 33 градуса на протяжении нескольких недель. Намское лесничество. Площадь возгорания – 1000 гектаров. Пламя охватило труднодоступные болотистые районы, куда не могут добраться лесные пожарные. Но борьба с огнем продолжается. Работа ведется планово, но наши планы рушат вот именно погодные условия. То, что ребята вручную пропахали там порядка 7 километров, сегодня пожар самоверховым перебросило. И 3 группы оказались внутри пожара. Сил явно недостаточно. Огонь завоевывает новые и новые гектары за считанные минуты. Вблизи Якутска фиксировали 8 пожаров. Смог на неделе окутал столицу республики. Время вызывать дождь. В небо поднимается самолет Ан-26. Показатели многие определяются визуально. Есть кое-какие показатели. Это как размер облака, его вертикальное развитие подошва, перемещение воздушных масс, направление, сила ветра. То есть здесь все в комплексе. Эта облачность запускается, засеивается йодистое серебро, с помощью выстреливаем патроны в
переохлажденную вершину облака, да? И с помощью всяких физических процессов выпадает дождь. Этим летом лесных пожаров в Якутии в 3 раза меньше, чем в прошлом году. Однако без искусственного дождя все равно не обойтись. Около 100 штук такого пиротехнического вещества выпустили сегодня с борта самолета Ан-26. В течение часа после его запуска должен начаться дождь. Дождь полил как из ведра. Однако расслабляться еще рано. На территории Якутии сохраняется режим чрезвычайной ситуации. В обслуживаемой территории действует 17 природных пожаров, из которых 8 локализованы. В настоящий момент у нас работает авиация МЧС России. Это вертолет Ми-8 МТВ с водосливным устройством, самолет-амфибия Б-200 ЧС. Только за истекшие сутки произведено больше 20 сливов и порядка 3 тонн огнегасящей жидкости. Угрозы населенным пунктам и объектам экономики в данное время нет. Население и районные власти оповещают о ситуации. Обстановка сложная, но контролируемая. Лана Ильина, Кристина Якупова, Павел Пахомов. Якутия день за днем. Борьба с лесными пожарами продолжается, и нет сомнения, что стихию удастся победить. Жаль, что нельзя так сказать про ситуацию вокруг банка Тата. Лицензию отозвали еще на прошлой неделе, но складывается ощущение, что история только начинается. Будет ли счастливый конец, неизвестно. Клиенты остались без средств, руководство финансовой организации скрылось в неизвестном направлении. Где деньги, ЗИН? Наша съемочная группа побывала на встрече клиентов опального банка и чиновников разного ранга. За последние 3 года было закрыто 300 банков в Российской Федерации. Это несложно посчитать, да, по 2 банка в неделю закрывается. И все по одной и той же схеме. Примерно за 2-3 месяца до того, как произошел крах, меняется правление всего банка. То же самое произошло и в Якутске. Теория заговора, предумышленный развал, хищение. Клиенты опального банка строят догадки, что же на самом деле произошло с организацией, работавшей 30 лет. Детали следствия держат в тайне. Вкладчики недоумевают, почему нет вестей о задержанных. По Национальному банку прозвучало уже мнение, да, что они виновны. Скажите, пожалуйста, какие меры прокурорского реагирования были приняты в отношении сотрудников Национального банка, которые допустили вот эту ситуацию? Эта информация не обладает смыслом. Напишите обращение, прием проверки. Крах Таты шокировал клиентов. До черного дня о банке только положительные отзывы. Быстрое обслуживание, вежливый персонал, выгодные условия для предпринимателей и юрлиц. Однако именно последние проиграли больше всех. Вклады владельцев обществ с ограниченной ответственностью не были застрахованы. Я думаю, закон сухой. Надо какой-то закон внести, чтобы юрлицы тоже не пострадали, какую-то часть, хотя бы 4-5 миллионов тоже застраховать. Ну, вроде в 21 веке живем, и такое случилось, и мы в шоке на самом деле. Александр Намын – директор небольшой организации. Из-за зависших в банке средств уже больше месяца не может выдать зарплаты сотрудникам. Да еще и сроки по налогам поджимают. Как не оказаться под санкциями ФНС? Сегодня это один из главных вопросов. Конкретный вопрос, что делать с деньгами, которых нет, а налоги платить нужно. Есть какая-то отсрочка или еще что-нибудь? Или сейчас пойдут штрафы? В любом случае, пожалуйста, пишите обращение письменно каждому персональному ответу. Вновь работа стала на многострадальной стройке по улице Пекарского. 10 лет дольщики ждали ввод дома. Не дождавшись, своими силами завершили возведение. На строительные работы собрали дополнительные средства. Открыли счет в банке Тата. Осталось только подвести электричество. Но отзыв лицензии внес коррективы в планы собственников. Граждане собирали свои денежные кровные деньги и практически снова же вложились в данный объект недвижимости. И сейчас опять же эта проблема у нас зависла. Получается, мы дом вести не можем. То есть люди заселиться на данные жилые помещения на сегодняшний день не могут. Тем временем застрахованные вкладчики, физлицы и индивидуальные предприниматели уже могут готовиться к выдаче компенсаций. Банками и агентами определены Восточный экспресс-банк и Сбербанк. Для жителей Крыма и Севастополя – РНКБ-банк. Для подтверждения статуса и выплат страховых вкладчикам банка Тата необходима личная явка клиента либо его доверенного лица.
Также при себе иметь нужно паспорт, договор, подтверждающий наличие вклада в банке Тата, и заявление. Формат заявления размещен на сайте агентства по страхованию вкладов. Какие офисы будут заниматься приемом заявлений, станет известно не позднее 19 июля. Перечень опубликуют на сайте агентства по страхованию вкладов. Однако страховка спасет не всех, и вкладчики намерены добиваться наказания для всех виновных. Сарглана Захарова, Павел Пахомов, Якутия. День за днем. И в мессенджере WhatsApp вторые сутки распространяется сообщение о якобы банкротстве Алмаз-Эргиенбанка, крупнейшей кредитной организации Якутии. Как стало известно нашему телеканалу, эта информация не соответствует действительности, а само руководство банка намерено обратиться в ФСБ и МВД с просьбой найти распространителей слухов. Напомню, банк на более чем 80% принадлежит правительству Якутии в лице Министерства имущественных отношений региона. Мы знаем, что в банке у нас более 10 тысяч корпоративных клиентов, более 300 тысяч просто клиентов, то есть практически большинство трудоспособного населения обслуживается в этом банке. Поэтому, безусловно, для нас банк является именно стратегическим, системообразующим. И, на мой взгляд, вот даже в условиях ужесточения банковского надзора, банк, он сохраняет все свои позиции, и те перспективы, которые у него есть, они безусловны. Сейчас короткая реклама. Вернемся ровно через 2 минуты. И вот о чем расскажем далее. Перерождение. Документальный фильм «Генезис 2.0» об ученых, мечтающих клонировать мамонта, и охотниках за бивнями древнего животного. Наша съемочная группа побывала на премьере и пообщалась с первыми зрителями. Международные интеллектуальные игры обречены на дальнейший успех. Соревнования юных ученых завершаются в Якутии. Об этапах, переживаниях участников и оценках экспертов в нашем репортаже. Спасибо сборной. Чемпионат мира по футболу в России подходит к концу. А внимание болельщиков приковано не только к финалу Хорватия, Франция. Сборная России – один из главных героев Мундиаля. Это Якутия день за днем. Мы продолжаем. В Якутске на 2 дня раньше всероссийской премьеры показали документальный фильм «Генезис 2.0». Само слово «генезис» часто расшифровывают как «возникновение» или «рождение». Генезис – это книга бытия Ветхого Завета. В содержании предания о происхождении мира. «Генезис 2.0» – это уже скорее о перерождении. Фильм рассказывает о возможном клонировании мамонта. Авторы картины – дебютант в «Большом метре», якутянин Максим Арбугаев и обладатель множества наград – швейцарец Кристиан Фрай. На премьерном показе побывала Лана Ильина. Приз зрительских симпатий Московского международного кинофестиваля, лучшая операторская работа по версии жюри американского фестиваля «Санденс». Все про «Генезис 2.0». Документальный фильм дебютанта Максима Арбугаева и номинанта на «Оскар» Криштиана Фрая. История уникальная. Красная линия – мамонт. В киноленте показаны якутские охотники за бивнями древнего животного и южнокорейские и китайские генетики, которые мечтают воскресить вымершего гиганта. Погружение в съемочный процесс было максимальным. Да, я с ним прожил 2 месяца на Новосибирских островах. Это был остров Котельный. Для меня это была не первая экспедиция, не первая поездка. Первый раз я был в 2012 году со своей сестрой. Тогда я впервые увидел этих людей, увидел этот быт. Я по-якутски не говорю. И это была проблема для меня, когда я снимал на островах. Потому что ребята говорили по-якутски, а я не понимал, о чем они говорят. Мы довольно занимательная пара, конечно, с такой разницей в возрасте, в опыте. Сама работа совместная была незабываемым опытом. Увлекательная смесь документального кино и приключенческого блокбастера. Смесь прошлого и будущего, природной архаики Новосибирских островов и абсолютно продвинутых научных лабораторий. Вот оценка самих авторов фильма «Генезис 2.0». Найти белое золото. Кровоточащий мамонт.
История начинается в 2012 году. На Новосибирских островах находят останки мамонта. Обнаружили и кровь. Не иначе, как мировая сенсация. Якутские ученые собирают материал и отправляют его корейским коллегам. Идея клонирования мамонта обретает очертания. Industrial revolution with energy, it was the machine. For us, it's the cell. It's going to change everything. Жизнь не кино, гораздо интереснее. Директор музея мамонта Семен Григорьев и один из охотников за бивнями не только герои фильма, родные братья. Для режиссера это удача. Два противоположных мира пересекаются таким неожиданным образом. Это что-то новое для людей. Не знаю, мало людей, наверное, видели про такие истории про охотников на бивни мамонтов, но и потом это ученые, это будущее. Вообще эта тема для нас, она очень такая обыкновенная же, да, а для всего мира это что-то фантастическое. Смотрится фильм очень напряженно, драматично. Максим и команда фильма смогли драматическую линию очень сложную, очень интересную создать. Малоляховского мамонта нашли уже несколько лет назад. И корейский генетик Хван Усук уже несколько лет изучает эти ткани. Я хотел услышать результат. Генезис 2.0 – откровение. Документальные кадры с клонированными животными. Женщина, которая просит воскресить собачку, которая для нее дороже матери. Во время просмотра фильма рождается очень много мыслей о смысле жизни, вообще, куда мы движемся. И с одной стороны наши традиции, история, с другой стороны наука, которая идет вперед. Но это настолько как бы на грани, да? И это может привести, с одной стороны, к серьезным последствиям для человечества. Важная проблема, обозначенная в фильме – незаконная добыча и сбыт мамонтовой кости. Никаких налогов, без контроля. Обозначить эту проблему через кино удалось впервые. Автора фильма услышали. Правительство республики, говорю, свои выводы уже сделали и делаем о том, что нам, конечно, нужно начинать с конца, с последней сцены. И мы в ближайшее время, я думаю, что тоже вам расскажем свой ответ на поставленный авторами фильма вопрос. Зрители российских кинотеатров смогут посмотреть фильм в течение недели. Если показатели по сборам оправдают ожидания, то прокат продлят. После просмотра фильма становится понятно, что клонирование мамонта – это только вопрос времени. На вопрос Арбугаеву, хотел бы он этого, Максим ответил нет. Я не хочу, чтобы он бродил в одиночестве. Лана Ильина, Павел Пахомов, Джулустан Иннокентьев, Якутия день за днем. Якутянин стал торговым представителем России в Канаде. Валерий Максимов был назначен указом премьер-министра Дмитрия Медведева. До этого он занимал должность заместителя торгпреда, а до этого, как получить приглашение на работу в Канаду, Валерий Максимов занимал ключевые посты в правительстве Якутии. Был министром внешних связей, руководил Министерством экономики. Мы поговорили о влиянии санкций на российско-канадские отношения и сотрудничестве Якутии со страной кленового листа. Какой объем сейчас внешнеторгового оборота между Россией и Канадой? Насколько они сократились после введения экономических санкций? Действительно, Канада является одной из стран, которая активно использовала санкционные условия против Российской Федерации в силу известных событий. И с 2014 года, к сожалению, санкционный режим только усиливался. Но, тем не менее, мы фиксировали с точки зрения внешнеторгового оборота. 2016 год у нас был минимальный с точки зрения объемов. Это 1,1 миллиарда долларов США. И по итогам 2017 года мы видим, что с учетом стабилизации как нашего курса нашей валюты, так и с адаптацией участников внешнеэкономического процесса к санкционным условиям, мы видим существенный рост. По итогам 2017 года объем внешней торговли составил 1,6 миллиардов долларов США. И данный объем на сегодняшний день мы видим, что по итогам 4 месяцев объем экспорта практически сохраняется на уровне прошлого года. То есть есть тенденция к росту? По крайней мере, мы говорим о некой стабилизации прохождения самых низких отметок с точки зрения взаимной торговли. По каким направлениям развивается сотрудничество между Россией и Канадой?
Но здесь надо отметить, что в отличие от европейских стран, где традиционно мы большой объем энергоресурсов поставляем, традиционно взаимоотношения между Российской Федерацией и Канадой строились на высокотехнологичном экспорте с каждой из сторон. Соответственно, если мы говорим о Российской Федерации, то доля несырьевых товаров по итогам 2017 года составила свыше 70%. И если мы говорим об экспорте, соответственно, импорте нашем из Канады, то порядка 99% это несырьевые товары поступают из Канады. То есть мы говорим о таком хорошем, качественном внешней торговле между двумя странами. И наша задача сейчас диверсифицировать как внешнеторговый оборот, вовлечь новые отрасли. Самое главное, что сейчас мы видим, что российская промышленность, и в том числе аграрии, и достаточно активно работают на всех рынках, в том числе и с готовностью выходят на рынки Северной Америки и Канады в частности. Экономические связи Якутии и Канады были налажены давно, множество различных проектов. Вы бы какие назвали наиболее удачными, и все-таки в чем еще мы можем развивать наше сотрудничество Якутии и Канады? Якутия традиционно активно участвует в международной деятельности, внешнеэкономическая деятельность, безусловно, Якутии связана с наличием крупных добывающих компаний, таких как Алроса и другие компании, угледобывающие компании, компании Мечел, да, которые Колмар теперь, которые достаточно активно продвигают свою продукцию за пределы Российской Федерации. Но Якутия относится также к одним из немногих регионов Российской Федерации, где работает канадский бизнес. Это компания Silver Beer, имеет здесь дочернее общество ЗАО «Прогноз», которое работает в Кобяйском районе. В Российской Федерации в целом Дальний Восток лидирует с точки зрения привлечения инвестиций канадского бизнеса. Это как и Чукотка, допустим, да, где работает крупнейшая компания Kinross. И, конечно, потенциал взаимодействия с Канадой у Якутии абсолютно не знает границ. Да? То есть это не только экономика и не столько экономика, это и культурные связи. Мы очень много можем сделать и продолжаем сотрудничать в области Арктики и Севера. Я думаю, что это из всех направлений двустороннего сотрудничества, которое на сегодняшний день имеет наименьший объем препятствий с точки зрения отношения к этому сектору со стороны государства. Я имею в виду канадского правительства. И Арктика и Север, вот это направление, конечно, может быть использовано сполна со стороны Республики Саха-Якутия. Как якутянин, вы способствовать будете дальнейшему развитию сотрудничества России, Якутии, в частности, и Канады? Ну, безусловно, с точки зрения развития двусторонних отношений между Российской Федерацией и Канадой, это моя первостепенная задача. И формат и инструменты мягкой силы никто не отменял. Да. Мы знаем, как Якутия и как якутский народ, и народы, которые наши населяют здесь, через свою культуру, самобытность, очень хорошо устанавливает связи со всем миром. Да. То есть, и в этом смысле через культуру мы можем донести особенности развития нашего региона, я имею в виду Республики Саха-Якутия. И, конечно, в этом смысле моя возможность оказать содействие, я, конечно, ее буду использовать и использую в максимальной степени. Вы довольно долгое время возглавляли в кабинете министров Якутии ключевые посты. Наверняка сейчас следите за изменениями, которые происходят в регионе. Что бы вы все-таки посоветовали новому руководству Якутии в плане выстраивания вот этой стратегии экономического развития? Очень важно, чтобы международный аспект всегда был одним из ключевых элементов с точки зрения анализа и возможности их применения в рамках формирования стратегии и внутриполитической повестки в Республике Саха-Якутия. Я считаю, что это вот ключевой фактор для того, чтобы сформировать успешную повестку на ближайшие 10, 20, может быть, даже и 50 лет. Развитие страны зависит не только и не столько от экономики, сколько от самих жителей.
Зачем заниматься благоустройством, вкладываться в инфраструктуру, если население этого не ценит? Вот пример. Нерюнгри страдает от вандалов. Городской парк, памятник первооткрывателям – главные цели хулиганов. Как вы думаете, в столицу Южной Якутии кто-то приезжает, чтобы ломать детские качели и уродовать скульптуры? Вряд ли. Несколько лет назад в городском парке поставили уличные тренажеры для занятий спортом и пропаганды здорового образа жизни. Однако тренажеры неоднократно становились и, к сожалению, продолжают становиться объектом откровенного вандализма. По информации директора городского парка, очередной налет на них произошел совсем недавно. Железные подушки на одном из тренажеров оказались попросту оторваны, несмотря на то, что они были надежно закреплены сварочным швом. По всей видимости, силы у любителей здорового образа жизни оказалось немало, если шов сварки не выдержал такого напора. Режут нам баннера, вот если вы видите сейчас сцену, тут у нас сцену порезали, сцену, ее все расписали. Независимо от того, что даже есть где-то камеры, они там игнорируют все. Подростки, взрослые даже ломают тренажеры. Мы стараемся сделать лучше для населения, чтобы было комфортно, красиво и хорошо, чтобы было приятно прийти людям отдохнуть, но не все так получается из-за некоторых людей. Пару недель назад любители отдыхать в городском парке культуры и отдыха, которые о культуре не слыхивали, умудрились с корнем вырвать закрепленную скамейку и перетащить ее на сцену. Нерюнгринским вандалам красоты города до лампочки. Но это еще не все. Нерюнгринцы помнят, какой красотой сияла карета с двойкой лошадей на площади города все новогодние каникулы. Пробую включать. С наступлением тепла городская администрация приняла решение перенести светодиодную фигуру в парк. Планировалось даже сделать тематическую фотозону. Однако горожане распорядились по-своему. Светодиодная лента оторвана, и фигура осталась без красивой яркой подсветки. Более того, одну из лошадей умудрились повалить на землю. На снимке видна лишь часть устраненных тут же последствий. В настоящее время фигура лошади установлена как положено, но осадок остался. Не остается без внимания и памятник первостроителям, расположенный на въезде в город. В минувшем году его покрасили, привели в порядок, благоустроили территорию. А в этом году появилась занимательная надпись на ноге комсомольца-первостроителя. Судя по тексту, ее оставил не слишком грамотный человек, не имеющий представлений о культуре и элементарном уважении к истории. Страдает от рук вандалов и сквер матери и ребенка. Молодые люди очень любят для собственного удобства ставить несколько скамеек рядом друг с другом и забираться на них с ногами. А когда строители сквера посеяли здесь цветы, засеяли газоны и посадили деревья, местные жители начали буквально ведрами забирать землю, а кто-то ухитрился выкопать пару только что посаженных рябин. Городская администрация пытается сделать более комфортной территорию проживания в целом городе. Строятся скверы, устанавливаются лавочки, убирается сама территория города. Что-то мы пытаемся делать, но, к сожалению, к великому сожалению, к моему большому сожалению, что большая часть наших стараний приходит в негодность. У нас свободно может молодежь сесть на скамейку, вырезать на ней что-то, покрасить. Скамейки выдирают с корнем, куда-то переносят. Достаточно большое количество имущества утрачено в настоящее время. К сожалению, таких примеров в нашем городе немало. От рук вандалов страдают скверы, парки, новые лифты, отремонтированные подъезды. Такое наплевательское отношение вызывает искреннее недоумение и гнев. Мы живем в маленьком городе, который бы хотелось максимально сохранить, который бы хотелось максимально видеть красивым. И уж особенно учитывая те моменты, что у нас 9 месяцев зимы, а все остальное маленькое, коротенькое и порой дождливое лето, хотелось бы видеть все в целости, сохранности и в красоте. На восстановление испорченного имущества тратятся немалые средства, которых в бюджете и без того не хватает. Но нерюнгринцы об этом не задумываются и продолжают гробить то, что создается для их же блага. Екатерина Павлова, Аксинья Луценко, Лилия Ягудина. Специально для программы «День за днем». Якутск тоже не может похвастаться победой над вандализмом. Достаточно вспомнить историю про памятник Карасю. Его установили на мосту через Талое озеро в 2012 году, в день рождения столицы республики. Скульптура – дань уважения рыбе, благодаря которой якутяне смогли пережить тяжелый голод во время Великой Отечественной войны. Но кого это волнует? 70-килограммовый памятник
трижды вырывали с постамента. Сейчас карася нет на мосту, потому что там ведется реконструкция. После обновления перехода скульптуру обещают вновь установить. И, скорее всего, ее вновь вырвут. Культура хромает на обе ноги. Сейчас короткая реклама, и вот о чем расскажем ровно через 2 минуты. Международные интеллектуальные игры обречены на дальнейший успех. Соревнования юных ученых завершаются в Якутии. Об этапах, переживаниях участников и оценках экспертов в нашем репортаже. Вы смотрите «Якутия день за днем», говорим о главных событиях. Первые международные интеллектуальные игры подходят к концу в Якутии. 3D-программирование, олимпиады, научные выставки, соревнования робототехников. Во всех направлениях участвовали школьники. Возможно, в будущем участники первых игр поведут мировую науку вперед, рассказывает Кристина Якупова. 900 человек под крышей спорткомплекса «Триумф» в Якутске. Они – свидетели исторического события – открытия первых международных интеллектуальных игр. В зале дети, тьюторы, эксперты и приглашенные гости из 22 стран. В воздухе дружественная атмосфера. Дети готовы к новым знакомствам, знаниям и открытиям. Здесь очень хорошо. Я очень рада, что могу быть здесь. Надеюсь встретить много хороших людей и получить новые знания. Ожидаю разнообразия, много чего нового и всего наилучшего. Я надеюсь найти на играх новых друзей и, конечно, достигнуть высоких результатов. Это открытие было очень крутым. Я ожидаю, что все соревнования пройдет в таком духе и надеюсь на хорошее место. Церемония открытия завершилась яркой танцевальной постановкой. В центре сюжета маленький мальчик, который из крайнего севера приехал в Якутск, чтобы стать участником интеллектуальных игр. 3D-моделирование – направление, которое давно перестало быть абстрактным и стало приносить реальную пользу. Коля Егоров уверен, станет инженером-архитектором. 3D-моделированием увлекается с 7 класса. Школьный кружок подтолкнул к серьезному вызову – участию в международных интеллектуальных играх. Мой руководитель Александра Григорьевна учила меня в программе AutoCAD, которая моделирует дома. Потом я заинтересовался 3D-моделированием. Все участники хотят выиграть, но самое главное – это участие. Я хочу им пожелать победу, уверенность и силу духа. Участвуют 29 команд, в каждой по 2 школьника. Ребята соревнуются по 2 направлениям – техническое и художественное. Должны обладать пространственным мышлением, то есть понимать, как должен работать какой-то механизм. Допустим, сегодня этап у них первый – техническое моделирование. Поэтому они должны собрать какой-то механизм, должны понимать его работу, чтобы наперед рассчитать все это. 3D-моделирование – это процесс создания трехмерной модели объекта. Основной задачей является разработать визуальный объемный образ желаемого объекта. При этом модель может как соответствовать объектам из реального мира, так и быть полностью абстрактной. Участники получают техническое задание и эскиз предполагаемого устройства. Из этого нужно создать готовую 3D-модель. Результат уже зависит от самих ребят. Задание ребят создать прототип некого набора инструмента для обслуживания 3D-принтеров. То есть гаечные ключи, шестигранные отвертки и так далее и тому подобное. То есть учащиеся должны их самостоятельно смоделировать и подготовить к печати на 3D-принтеры. Мы сами это делаем. Что мы пьем? Задаются вопросом Олжас и Оакыт из Казахстана. Ребята изучают качество воды, которую пьют жители Алматы.
Уже год школьники заняты исследованием. Проект привезли в Якутию на международные интеллектуальные игры. Ребята – участники выставки «Милсет». Многие люди не знают, какую воду они пьют, точнее химический состав воды. И мы это доказываем, изучаем. Это на самом деле интересная тема, вода, потому что без воды не было даже планеты. И вода – это ключевая часть жизни. С помощью реагентов ребята могут менять цвет воды для того, чтобы все это потом рассчитать по формуле и по методу титрования определить качество воды. Десятки проектов, сотни различных технологий. Школьники со всего мира делятся научным опытом. Оценить их работы может каждый – эксперты, простые посетители или другие школьники. В общем-то, это мероприятие больше ориентировано на то, чтобы найти своих единомышленников, тех, которые интересуются примерно этими же науками, направлениями. И здесь не определяются победители, и проигравших здесь тоже нет. Выставка научно-исследовательских работ – это не соревнование. Однако без награды участники не останутся. Каждый получит сертификат и, самое главное, опыт. В четверг стартовали соревнования по робототехнике. Мирас Муратканов прилетел на интеллектуальные игры с товарищем. Правда, обстоятельства внесли коррективы. Сокомандник сломал ключицу. Теперь Мирас в одиночку отстаивает честь Казахстана. Это мои первые международные соревнования. И получить тут место – это для меня очень большая радость. По первым впечатлениям, здесь участники очень сильные. Хотя и без напарника можно тут и выиграть, так как задания очень легкие в сравнении с тем, по которым я готовился. Никитины приехали из Мирного. Быть родными братьями на соревнованиях, говорят ребята, значит иметь преимущество. Если у старшего уже есть удачный опыт участия в республиканских конкурсах, то для младшего это дебют. Этот робот не все исполнил. Он не смог доставить желтый кубик, так как не смог определить цвет. Вместо желтого он определил красный. Над программой работали чуть больше дня там. Где-то день и несколько часов, где-то 5 часов, наверное, еще плюс. Задания ребята получают перед стартом. Сложность средняя. Многие из юных робототехников участвуют впервые. Насколько можно судить по двум соревнованиям, которые прошли вчера и сегодня, уровень подготовки детей хороший, но очень много команд одного года обучения, можно сказать, начинающие. С одной стороны, это плохо, что они показывают не очень высокие результаты, судя по нашей таблице. Но с другой стороны, это показывает вовлечение новых детей. Эксперт из Японии уверен, полученные знания обязательно пригодятся ребятам в будущем. Интеллектуальные игры проходят на высоком уровне, лучше даже, чем я ожидал. 5 команд получили наивысшие 100 баллов, что говорит о хорошем уровне участников. В следующий раз мы привезем своих ребят. Когда-то Якутия объединила тысячи юных спортсменов, впервые организовав международные игры «Дети Азии». Теперь мы прокладываем путь для будущего поколения ученых. Масштаб первых интеллектуальных игр уже поражает. Команды из 2 десятков стран прилетели в наш холодный край. Проводить соревнования среди умнейших собираются раз в 4 года. Организаторы и участники уверены, у МИИ будет такая же судьба, как у «Дети Азии». Кристина Якупова, Якутия, день за днем. На финишной прямой чемпионат мира по футболу в России. В ночь на 16 июля нас ждет европейский финал Хорватия-Франция. Хотя это неудивительно. Команда из Старого Света 4-й раз подряд станет чемпионом мира. Мундиаль впервые проходит сразу в Европе и Азии. Сборные играли на 12 стадионах в 11 городах России. За ходом турнира следили по всему миру. Телеканал «Якутия-24» держал зрителей в курсе всех событий. Каждый день в эфире программы «Такой футбол» ведущие Власий Сергеев и Андрей Погорелов обсуждали с экспертами итоги различных матчей. Сегодня вместе с ними мы подвели итоги Мундиаля. Итак, парни, завершается чемпионат мира по футболу в России 15 числа, а для якутян 16-го. Состоится финал Хорватия-Франция. Давайте поговорим о болельщиках, не только о российских. Хочется, в частности, поговорить о якутских болельщиках. Удивили якутские болельщики, когда после матча России с Испанией, буквально площадь Ленина была вся перекрыта, забита фанатами?
Ну тут, да, сразу вспоминается 2008 год, когда тоже столь активно все вышли праздновать победу. Но это, конечно же, напрямую связано с результатом, да, давненько такого не было. И, ну, лично я рад, что так случилось, и хотелось бы, чтобы почаще вот такие вот массовые у нас празднования проходили. Хотелось бы, чтобы болельщиков в Якутске было именно больше тех, которые исконные, наверное, болельщики, не те, которые требуют от сборной, вот выиграли, молодцы, проиграли, все сразу начинается набить команду, вы вот такие-сякие. Такого не должно быть, никто, в принципе, на команду не стоял. Максимум, чего хотели от нашей команды, чтобы мы вышли из группы, но мы больше вышли, чем из группы. Мы прошли и Испанию грандиозную, и дошли дальше. Но получилось, мы добились на данный момент, я думаю, ну, потрясающих, наверное, высот. Ну, чего могли, того мы и смогли. Ну, конечно, может быть, смогли бы, может быть, чуть лучше сыграть, но как получилось. И все-таки давайте по прогнозам. Финал Хорватия-Франция. Франция – команда очень сильных молодых игроков. Средний возраст 25 лет в команде. Хорватия – команда открытия, которая играет, можно сказать, на высоте. Все-таки прогноз. Ну, я повторюсь, вот каждый выпуск такой футбол, да, не раз я говорил то, что я поддерживаю на этом чемпионате мира сборную Хорватии, потому что этот чемпионат мира в России подарил множество сюрпризов. Вот фавориты оступились, и много очень красивых матчей, много вот очень больших сюрпризов. И хотелось бы, чтобы такой чемпионат мира вот завершился победой в сборной Хорватии. Это было бы, я думаю, идеальным завершением. Ну, я, пожалуй, власть себя расстрою. Сенсации не будет на этом чемпионате. Достаточно. Хорватия не может играть безгранично. 3 матча по 90 плюс 30 минут. Это на один матч целый больше. И французы не та команда. Французы... Их состав, наверное, схож с 98 годом, когда он полностью был сбалансирован, начиная от обороны, заканчивая атакой. Плюс для сборной Франции это Дидье Дешам, который был капитаном в 98 году. Он держал кубок над своей головой. И для него это тоже, скажем так, некий, наверное, шаг войти в историю. А в истории меньше таких 10 человек, которые выигрывали кубок мира и игроком, и тренером. Поэтому французы все-таки, я думаю, выиграют уверенно. И вот... Получится, возможно, повторение вот финала 98 года, когда бразильцы проиграли со счетом 0-3. Поэтому я склонен, что счет даже будет более разгроменный в пользу Франции. Все-таки открытие чемпионата мира – это сборная России. Да, футболисты проиграли Хорватии в четвертьфинале, правда, по пенальти 4-3 и в ожесточенном противостоянии. Такие поражения порой лучше невзрачных побед. Проигрыш забудется, игра россиян запомнится надолго. Сборная удивляла, воодушевляла. После поражения футболистов не бросили. Болельщики поддержали. Для некоторых игроков это оказались последние выступления за сборную. Жирков и Самедов продолжат клубные карьеры. Игнашевич решил вообще завершить карьеру. Хочет стать тренером. Первая мысль после выступления сборной России на чемпионате мира по футболу – это спасибо. Спасибо за игру. Спасибо, что верили в себя. И спасибо, что верили в болельщиков. Мы всю жизнь хотели... Мы хотели доказать всей стране, что мы хотим, чтобы нами гордились, что футбол жив. Мы благодарны всей стране за эти эмоции. Наши сердца разбиты, но сражались как любовь. Эти слезы в эфире Первого канала сразу после матча Россия-Хорватия запомнят надолго. Плакали не только футболисты, рыдала вся страна. После ошеломительного успеха в матче с испанцами совсем немного не хватило для победы над хорватами и выхода в полуфинал. Однако Россия и без призового места превзошла все ожидания. Впервые со времен Советского Союза вышла в четвертьфинал чемпионата мира. Это праздник для всей страны. Думаю, что мы говорили до чемпионата мира, что мы должны объединиться. Я думаю, что мы это сделали. Еще до начала Мундиаля в них не верили. Одна за другой сыпались негативные комментарии. Но после первого же матча они заставили болеть за себя во весь голос. 1/8 и историческая победа над фаворитами чемпионата. Красная фурия, сборная Испании, не смогла отразить удары российских футболистов в серии пенальти. Счет 4-3. Вся страна праздновала победу. Уже тогда стало ясно, что теперь они герои. И неважно, с каким счетом завершится следующий матч.
Но расслабляться наша сборная не собиралась. 7 июля миллионы россиян замерли у экранов. Фан-зоны переполнены. Перед началом матча в один голос все исполняют гимн России. Под крики «Вперед!» футболисты проводят одну за другой молниеносные атаки. В первом же тайме на 31-й минуте Денис Черышев забивает первый гол хорватам. Не менее эмоциональным оказался и гол Марио Фернандеса, благодаря которому нашим спортсменам удалось сравнять счет к концу основного времени. Серия пенальти. Напряжение растет. Каждый гол на вес золота. Нервы и усталость дают о себе знать. Первый промах. Ситуацию спасает Игорь Акинфеев. Он отбивает мяч полузащитника Реала Матео Ковачича. Выход хорватского футболиста Ракитича и гол. Сборная Хорватии побеждает со счетом 4-3. Вся страна на секунду замирает от шока. Досада, разочарование, боль. Но ненадолго. Впервые после проигрыша сборную России провожают с поля как победителей. Эмоции переполняют всех, от маленьких детей до взрослых футболистов. Не сразу смог собраться и тренер сборной Вячеслав Черчесов на пресс-конференции сразу после матча. Еще раз повтори вопрос, просто я пока не в себе. Он сравнил своих подопечных с военными. И на самом деле они сражались и умирали на поле. Это понимали все, это чувствовал каждый болельщик. Наши футболисты из российской сборной молодцы. Со сборной Хорватии наши ребята играли на равных. Гордимся нашей командой. Низкий поклон нашей сборной. Достойная игра. Продолжайте в том же духе. Молодцы. Гордимся. Лучшая игра. Спасибо за игру. Наши лучшие. Самые лучшие. Их встречали как героев. Каждый выход члена сборной к микрофону сопровождая бурными овациями. Не нужно слов для того, чтобы понять, кем сделал этот мундиаль российских футболистов. Прежде всего, для нас огромная честь и гордость, для нас всех парней и для всего нашего коллектива, то, что мы играем за нашу страну всем сердцем. И все-таки мы доказали, что вы футбольная страна. Спасибо вам. Чемпионат мира 2018 перевернул сознание миллионов. Он никого не оставил равнодушным. Победители падали с пьедесталов. Некогда гонимые становились героями. «Играем за вас» с гордостью звучало с поля. «Вперед, Россия!» отвечал стадион. Светлана Захарова, Якутия, день за днем. Таковы итоги недели. Наши корреспонденты следят за главными событиями день за днем. До свидания.